Всем привет, и с вами Мельников Игорь. И по прогнозу в эти выходные в Питере шикарная погода. И почему бы не съездить на Санкт-Петербургское бот-шоу, в котором мы принимаем участие. Мы представляем 6 катеров, и 4 красавца стоят позади меня. Это Northstar 28, Discovery 650 от VBots, Jektar J30 и Jektar J25. Также на выставку уже уехал 600 Voyager и Voyager 850. Все катера в полном оснащении. Приезжайте, я буду рад видеть вас. Выставка пройдет с пятницы по воскресенье в яхт-клубе ЖК «Светлана».